السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, в Священном Коране Всевышний Аллах обращает наше внимание на совершение намаза. И Он дает повеление, что мы должны совершать намаз регулярно. В одном месте Священного Корана сказано: совершайте намаз коллективно, а в другом месте совершайте его в свое время. И в третьем месте Всевышний Аллах сообщил о времени, в которое верующий должен совершать намаз. Одним словом, Всевышний Аллах вновь и вновь настоятельно призывает верующего совершать намаз. Всевышний Аллах в одном месте изрекает: «И не сотворил я джиннов и людей, иначе как для того, чтобы они поклонялись мне». Но обычно человек забывает о цели своего создания и отдаляется от нее. В одном месте обетованный Мессия, мир ему, говорит: Всевышний Аллах назначил истинной целью вашего сотворения поклонение Ему. Те люди, которые забывают об основной и подлинной цели своего создания, отдаляются от милости Всевышнего Аллаха. И они, подобно животным, считают целью своего сотворения потребление пищи, напитков и сон. И Всевышний Аллах не заботится о них. Таким образом, поклонение Аллаху является целью тех людей, которые претендуют на то, что они уверовали. И они должны прилагать все свои силы, чтобы достичь этой цели. Благодаря этому они станут наследниками милости Всевышнего Аллаха. Каким образом можно достичь цели своего сотворения? Ислам дает ответ на этот вопрос, совершая пятикратный намаз. В одном хадисе говорится, что намаз является сутью поклонения.
И если мы обретаем понимание этого, то мы можем достичь цели своего сотворения. Мы являемся теми счастливыми людьми, которые приняли имама времени. И он научил нас мудрости, правильному методу поклонения и тому, как надо совершать поклонение. В различных местах своих писаний он вновь и вновь обращает наше внимание на важность намаза и необходимость совершения намаза. И он сообщил нам о мудрости и важности совершения намаза, чтобы мы совершали его, понимая эту мудрость. Сейчас я представлю вашему вниманию несколько изречений обетованного Мессии, мир ему, относительно намаза. Некоторые люди проявляют лень в совершении утреннего намаза фаджр, когда ночи становятся короткими, а некоторые люди объединяют молитвы Зухр и Аср в плохую погоду. Я знаю, что некоторые люди из-за своей занятости не совершают намазы. А есть некоторые люди, которые говорят, мы объединяем 3 намаза. Сейчас в Европе время намаза Иша наступает поздно, а время утреннего намаза фаджр рано. Поэтому я вижу, что на намаз фаджр стало приходить меньше людей. И в мечети иногда не заполняется даже 1,5 ряда. Поэтому люди, живущие недалеко от мечети, должны обратить на это внимание. И все люди, где бы они ни жили, должны совершать намаз коллективно в своих мечетях, и особенно намаз фаджр. В каждой стране мусульмане Ахмади должны оживлять свои мечети. И особенно внимательны к этому должны быть руководители и служители общины. Если руководители и служители общины и люди, посвятившие свою жизнь служению религии, будут уделять этому особое внимание, то количество молящихся в мечетях вырастет. Обетованный Мессия мир ему в одном из своих писаний изрекает относительно намаза. Регулярно совершайте намаз. Некоторые люди совершают только 1 намаз в день. Им следует помнить, что пропуск намаза не прощается. Он не был прощен даже пророком. В одном из хадисов повествуется о том, как святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, посетила группа людей. Они попросили разрешения освободить их от намаза. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: религия, в которой отсутствует действие, не является истинной религией. Помните об этом и действуйте согласно повелениям Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах изрекает, что одним из его знамений является то, что небо и земля существуют благодаря его повелению. Иногда люди, природа которых склоняется к материализму, утверждают, что необходимо действовать согласно материалистической идеологии. Ибо если мы не будем поступать согласно
правилам сохранения здоровья, то какую пользу мы сумеем обрести от богобоязненности и чистоты? Да будет ясно, что одним из знамений Всевышнего Аллаха является то, что иногда не помогают и становятся бесполезными лекарства. Не могут помочь и средства для сохранения здоровья. Не могут помочь лекарства и опытные врачи. И напротив, по повелению Всевышнего Аллаха, вместо тягот приходит облегчение. Таким образом, главным является милость Аллаха. Если кто-то думает, что он обладает здоровьем, и поэтому он обладает всем, то он ошибается. Или если какой-то больной думает, что он может выздороветь, принимая такие-то лекарства, то он тоже ошибается, потому что все эти вещи действуют по соизволению Аллаха. Если нет повеления Аллаха, то они бесполезны. Поэтому надо поклоняться тому, по соизволению которого эти вещи действуют. Одним словом, совершать молитвы необходимо для достижения цели своего сотворения. И вместе с этим молитвы спасают нас от разных бедствий и затруднений, потому что если человек поклоняется Аллаху, то многие дела, которые кажутся невыполнимыми, совершаются. Одним словом, все происходит по соизволению Аллаха. Поэтому нам надо стремиться снискать больше милости Всевышнего Аллаха. Обетованный Мессия, мир ему, в одном месте изрекает: истина заключается в том, что Всевышний Аллах делает то, что пожелает. Он заселяет безлюдные места и делает безлюдными людные места. Что было сделано с городом Вавилон? Там, где человек планировал заселение, желание Всевышнего Аллаха сделало его безлюдным. Там поселились совы. Место, которое желал разрушить человек, стало самым посещаемым местом для людей всего мира. Словом, помните, оставить Бога и уповать на свои действия является глупостью. Преобразуйте свою жизнь таким образом, чтобы стало заметно, что вы обрели новую жизнь. Чаще просите прощения у Всевышнего Аллаха. Более всего следует страшиться тем людям, которые погрязли в мирских делах. Часто бывает так, что работающие люди не могут выполнить свои обязанности перед Богом. Поэтому вынужденно допускается соединять намаз Зухр с намазом Аср, а также намаз Магриб с намазом Иша. Я знаю, что если вы обратитесь к своим руководителям с просьбой о том, что вам необходимо совершить намаз, то они дадут разрешение. Вышестоящие руководители специально предупреждали об этом своих подчиненных. Нет никаких причин, кроме душевной слабости, чтобы не совершать намаз. Не будьте жестокими в выполнении своих обязанностей перед Всевышним Аллахом и людьми. Выполняйте свои обязанности честно. Обетованный Мессия, мир ему, желает, чтобы мы совершали не только обязательные намазы, но и намаз тахаджуд
и другие дополнительные молитвы. В одном месте он изрекает: «Если вы все свое внимание обращали к мирским делам, то что вы накопили для будущей жизни? Если все дыхание вашей жизни растрачено на мирские деяния, то что вы собрали для будущей жизни? Специально пробуждайтесь для совершения намаза тахаджуд и совершайте его с любовью и страстью. По причине занятости трудно совершать средние намазы. Но только Всевышний Аллах дарует удел, поэтому намаз следует совершать вовремя. Иногда можно соединить вместе намазы Зухр и Аср. Всевышний Аллах знает о слабостях людей, поэтому Он позволил это. Однако нельзя совершать вместе 3 намаза одновременно. Люди получают наказание по службе и в других местах. Они попадают под гнев правителей. Как было бы прекрасно, если бы они испытывали боль ради Всевышнего Аллаха. Люди, которые испытывают боль и терпят ущерб ради Всевышнего Аллаха, становятся любимыми в глазах людей. Сейчас наступают короткие ночи. Но эти короткие ночи не должны стать препятствием для совершения вами намаза. И ваша занятость не должна становиться камнем преткновения для совершения намаза. В этой связи мы должны часто анализировать состояние своей души. Многие из нас совершают намаз, считая это обязанностью, но не понимая его сути. Обетованный Мессия мир ему, объясняя в одном месте суть намаза, изрекает: что такое намаз? Это особая мольба, однако многие люди считают ее налогом, подобным налогу правителя. Но эти глупцы не ведают то, что Всевышний Аллах не нуждается в таких вещах. Он самодостаточен, и по этой причине Он не нуждается в том, чтобы человек был занят его поминанием и восхвалением. Но в этом есть польза для самого человека, дабы он достиг своей цели посредством этого пути. Наблюдая за этим, я пребываю в печали от того, что сегодня у многих людей отсутствует любовь к богослужению, богобоязненности и честности. Причина этого заключается в ядовитом влиянии обычаев и традиций. Поэтому охлаждается любовь к Всевышнему Аллаху и не обретается то наслаждение, которое должно было быть обретено во время богослужения. В мире нет такой вещи, в которую Всевышний Аллах не вложил бы наслаждение ею. Тому, кто не обретает наслаждение в богослужении, подобно тому, как больной не чувствует наслаждения, употребляя хорошую пищу, следует беспокоиться о своей болезни. Поскольку, как я уже сказал, в мире нет ни одной вещи, в которую бы он не вложил наслаждение. Какая причина заключается в том, что он не вложил наслаждение в богослужение, если он создал человека именно ради этой цели? Наслаждение и радость существуют. Однако вопрос в том, существует ли тот, кто желает обрести это наслаждение. Всевышний Аллах изрекает: «И не сотворил я джиннов и людей, иначе как для того, чтобы они поклонялись мне». Если человек был сотворен с целью поклонения Богу, то ему было бы необходимо вложить множество наслаждений и радости в богослужение. Это мы можем понять из своих ежедневных наблюдений и личного опыта. Например,
Разве нет наслаждений и радости в хлебе и других продуктах питания, которые были созданы ради людей? Разве человек не обретает наслаждение благодаря ним? Разве у него во рту отсутствует язык, чувствующий вкус? Разве человек не наслаждается, наблюдая за прекрасным животным, растительным и неорганическим миром? Разве его слух не наслаждается, слушая прекрасный голос? Какие еще можно привести доказательства ради подтверждения того, что наслаждение существует? Всевышний Аллах изрекает, что Он создал мужчину и женщину в паре и сотворил любовь мужчины к женщине. В этом не было никакого принуждения, ими движет только наслаждение. Если бы целью было только воспроизведение потомства и занятие любовью, то тогда цель не была бы достигнута полностью. Совесть не позволила бы мужчине и женщине, даже будучи нагими, приблизиться друг к другу. Однако в этом процессе главную роль играет получение наслаждения. Некоторые из тех, кто очень ценит такое наслаждение, даже не обращают никакого внимания на обретение потомства. Ими движет только получение наслаждения. В основе всего этого процесса лежит рождение человека. По этой причине Бог создал связь между мужчиной и женщиной и дополнительно вложил наслаждение в эту связь. Но для большинства глупцов это дополнительное наслаждение стало главной целью. Также вам следует хорошо запомнить, что богослужение не является каким-то бременем или налогом, а в нем сосредоточено то наслаждение и радость, которые превыше всех наслаждений и радостей этого мира. Это подобно тому больному человеку, который не способен обрести наслаждение, употребляя даже самую лучшую пищу. Также несчастлив тот, кто не обретает наслаждение в богослужении. Одним словом, нам надо искать такие вещи, посредством которых мы можем обрести наслаждение от совершения намаза. И мы не должны совершать намаз, подобно тому человеку, который хочет сбросить бремя со своей спины. Как я уже сказал, некоторые люди совершают утренний намаз фаджр в период длинных ночей, но когда наступает период коротких ночей, они перестают приходить на намаз фаджр, но если они обретут наслаждение от намаза, то они обязательно будут приходить на утренний намаз. И все остальные свои намазы они тоже будут совершать регулярно. Разъясняя тему обретения наслаждения в намазе, обетованный Мессия мир ему изрекает: «Словом, я вижу то, что люди пренебрегают молитвами и проявляют лень лишь по той причине, что они не знают о той радости и том наслаждении, который Всевышний Аллах вложил в молитву. В этом и заключается самая большая причина. Большую лень и пренебрежение проявляют в городах и селах. Они не поклоняются своему истинному Господу в любви и усердии на все 100%. Возникает вопрос, почему? Они не ощущали этого наслаждения и никогда его не вкушали. В других религиях нет таких повелений. Обычно, занимаясь своими делами, они не желают слушать того, кто, провозглашая азан, призывает на молитву. В действительности, их сердца чувствуют от этого только боль.
Эти люди достойны сожаления. Здесь есть люди, торговые лавки которых расположены под мечетью, но они никогда не посещают мечеть. Одним словом, я желаю сообщить вам, что нам следует с болью и страстью возносить мольбы о том, чтобы Бог одарил нас тем наслаждением, которое существует в различных плодах и других вещах, дабы Он помог нам вкусить их и обрести наслаждение в молитве и богослужении. В нашей памяти навсегда останется то, что мы вкусим. Обратите внимание, если некий человек взирает с радостью на красоту, он всегда прекрасно помнит о ней. Если он видит что-либо уродливое и неодобряемое, то все его состояние выражает это физически. Однако, если он не имеет к этому никакого отношения, то он ничего не запоминает. Те, кто не молится, считают молитву налогом или штрафом. Они считают бесполезным и неправильным ради утреннего намаза оставлять свой сладкий сон и совершать омовение в холодную погоду. Дело в том, что они пребывают в состоянии полного цинизма, и поэтому они не способны понять это. Они не ведают о той радости и том наслаждении, которые сосредоточены в молитве. Поэтому, как они могут обрести наслаждение в молитве? По моим наблюдениям, алкоголик и наркоман пьет чашу за чашей, если не получает удовольствия. Он делает это до тех пор, пока не приходит в состояние опьянения. Благоразумный и святой человек обретает пользу благодаря этому примеру, и затем он начинает проявлять постоянство в молитве до тех пор, пока не обретет радость и наслаждение, подобно алкоголику, который имеет в своем уме цель обрести наслаждение. И ради этого он должен использовать все свои силы. Затем он должен с искренностью и страстью возносить мольбы, подобно беспокойству и боли наркомана, дабы обрести это наслаждение. Поистине, я говорю правду, что он непременно обретет наслаждение. Затем, молясь, вам следует обратить внимание на ту пользу, которая сосредоточена в молитве и в добрых деяниях. Воистину, добрые дела удаляют дела дурные. Одним словом, вам следует возносить мольбы, сосредоточив наслаждение и добрые деяния в своем сердце, дабы Всевышний Аллах одарил нас молитвой правдивых и добродетельных. Как изрек Всевышний Аллах, воистину, добрые дела удаляют дела дурные. В другом месте Всевышний Аллах изрек, воистину, молитва удерживает от беспутства и порицаемого. Однако мы видим, что некоторые люди, несмотря на то, что они молятся, все же совершают порицаемые действия. Ответ на это заключается в том, что они молятся, но без духа правдивости. Они бьются лбами о землю только по привычке и традиции, но их дух мертв. Всевышний Аллах не назвал это добрым деянием. В этом аяте Всевышний Аллах не использовал слово «ас-салат», а использовал слово «хасанат», несмотря на то, что они имеют одинаковое значение. Причина этого заключается в том, что это слово содержит в себе аллегорический намек на красоту и изящество. Порицаемые поступки удаляет та молитва, в которой сосредоточены правдивый дух и признаки процветания. Такая молитва непременно удалит порицаемые поступки. Намаз — это не только сидение и вставание. Сердцевиной и духом намаза является та мольба, которая содержит в себе наслаждение
и радость. А затем обетованный Мессия мир ему рассказывает о разных положениях в намазе и об их мудрости и влиянии на человека. Обетованный Мессия мир ему изрекает: «А запомните, для совершения молитвы необходимы как слова, так и действия. Иногда объявления даются посредством картины, и показывается такая картина, увидев которую человек начинает понимать то, что ему желали передать. Также и молитва олицетворяет картину божественного желания. В молитве произносятся определенные слова, также определенными органами тела выполняется движение. Когда человек встает, он воздает хвалу и прославляет Всевышнего Аллаха. Это называется киям, стояние. Каждый человек знает о том, что уместно вставать, когда воздаешь хвалу. Ведь когда воздается хвала царю, она воздается стоя. Поэтому в молитве есть как элемент стояния, так и воздание хвалы языком. Смысл этого заключается в том, что и перед Богом в духовном значении также следует проявлять стойкость. Обычно человек придерживается мнения того, кого он восхваляет. Человек, который поистине хвалит кого-то, имеет о нем особенное мнение. Сейчас тот, кто произносит слова «Вся хвала принадлежит Аллаху», может поистине произнести их только в случае полного убеждения в том, что вся хвала принадлежит Всевышнему Аллаху. Когда все это проявится от всей души, тогда это будет называться духовной стойкостью, ибо сердце полностью убеждается в этом, и это понимается так, что он встал в соответствии со своим духовным состоянием, чтобы ему была дарована духовная стойкость. Затем, находясь в поясном поклоне, он говорит: «Пречист Владыка мой великий». Согласно правилу, тот, кто признает чье-то величие, обязательно склоняется перед ним. Величие требует поясного поклона. Словом, язык произносит «Пречист Владыка мой великий», а действие совершается в виде поклона. Здесь показаны действия вместе со словами. Затем следуют слова «Свят Владыка мой величайший». Слово «величайший» означает наивысшую степень сравнения, и она по своей сущности требует земного поклона. Поэтому вместе с этими словами совершается земной поклон. После произнесения этих слов сразу же принимается соответствующая поза, которую требует это признание. При произнесении этих слов тело находится в 3 соответствующих состояниях. Вначале была показана картина проявления смирения пред Аллахом, а затем одна часть этой картины — стояние пред Ним, и язык, являющийся частью физического тела, тоже присоединился к этому, проявление смирения пред Аллахом, произнося соответствующие слова. Существует и третья вещь, и если бы она не существовала, не было бы молитвы. Что это за вещь? Это сердце. Для этого необходима стойкость сердца, и Всевышний Аллах, обратив на него свое внимание, видит, что оно поистине стойко, и дух со стойкостью возносит ему хвалу. Стойким является не только тело, но и дух. Когда он произносит «Свят Владыка мой величайший»,
он не только признает его величие, но и склоняется перед ним. Вместе с ним совершает поклон и душа. А затем, в третьем положении, он простирает садниц в земном поклоне перед Всевышним Аллахом. Помня о его наивысшем величии, вместе с этим его душа должна припасть к его божественному порогу. Он не должен удовлетворяться, пока не будет пребывать в таком состоянии. Ибо именно эта мысль, сосредоточена в изречении, выстаивает молитву. Если возникает вопрос, как достичь такого состояния, ответ будет следующим. Вам следует постоянно совершать молитву. Не следует предаваться внушениям и сомнениям. Вначале будет война с разного рода внушениями и сомнениями. Лечение от этого состоит в том, что следует проявлять стойкость и терпение, и не следует уставать от этого. Следует возносить мольбы Всевышнему Аллаху, и в итоге будет создано то состояние, о котором я упоминал. Это состояние станет одной из практических частей богобоязненности. Хазур поясняет, но некоторые люди не всегда проявляют стойкость в совершении намаза. Если они будут продолжать совершать намаз со стойкостью и терпением, то у них будет возникать это состояние богобоязненности. И когда у человека возникает это состояние, тогда Всевышний Аллах устремляется к своему рабу и не спосылает ему свою милость. Но многие люди не понимают суть этого, и они проявляют поспешность и уходят от двери Всевышнего Аллаха. Далее обетованный Мессия мир ему изрекает: кроме этого, следует помнить, что истинный намаз обретается только посредством мольбы. Обращение с просьбами к кому-либо, кроме Всевышнего Аллаха, вызывает ревность у верующего человека и противоречит его чести, ибо этот статус принадлежит только Всевышнему Аллаху. Поймите, до тех пор, пока человек, будучи смиренным, не станет просить помощи у Всевышнего Аллаха, поистине, такой человек недостоин называться истинным мусульманином и истинным верующим. Истинной сутью ислама является то, что все внутренние и внешние силы верующего человека должны припасть к порогу Всевышнего Аллаха. Это подобно тому, как большой двигатель приводит в движение множество маленьких механизмов. Каким образом человек может признать божественность Всевышнего Аллаха, если его движения и паузы в каждом его деле не подчиняются двигателю великой силы? Только сказав: «Воистину, я обратил лицо свое, будучи ханифом, всегда обращающимся к тому, кто создал небеса и землю», он может называть себя истинным ханифом. Несомненно, он будет мусульманином, верующим и ханифом, если его внимание будет направлено на то, что исходит из его уст. Однако тот, кто обращается с просьбами к кому-либо, кроме Всевышнего Аллаха, и одновременно склоняется ко Всевышнему Аллаху, должен помнить о том, что он является несчастным и никчемным человеком. Придет такое время, когда он не сможет склониться ко Всевышнему Аллаху как посредством слов, так и физически.
वजह हो तो ला रैब वो मुस्लिम है, वो मोमिन और हनीफ है। जिस तरह मुंह से कहा है उसी तरफ अल्लाह ताला की तरफ तवज्जो भी हो जाए तो वो मुसलमान भी है, वो मोमिन भी है और हनीफ भी है, मुवाहिद भी है। Еще одной из причин оставления намаза и проявления лени является то, что человек склоняется к чему-либо другому, кроме Всевышнего Аллаха. Его душа и сердечные силы склоняются к этому, подобно тому дереву, ветки которого вырастают в сторону своего отклонения. В результате этого Всевышний Аллах зарождает в нем твердость и жестокость, которые превращает его сердце в лед и делает его подобным камню. Он становится подобным ветви, которая не способна повернуться в противоположную сторону. Таким образом, такая душа и такое сердце день за днем отдаляются от Всевышнего Аллаха. Просить что-либо у людей, помимо Всевышнего Аллаха, является очень опасным и сотрясающим сердце состоянием. Поэтому регулярное совершение намаза является очень важной вещью, дабы, во-первых, обрести твердую привычку совершения намаза и зарождения в своих мыслях склонности ко Всевышнему Аллаху. Затем, в результате окончательного разрыва всевозможных связей со временем наступит такой момент, когда человек станет наследником одного особенного света и наслаждения. Я еще раз настойчиво утверждаю, что мне очень жаль, что я не смог найти слов, с помощью которых я сумел бы описать склонение к чему-либо, помимо Всевышнего Аллаха. Ревность Всевышнего Аллаха возбуждается от того, что люди стремятся льстить и просить у кого-либо, кроме Всевышнего Аллаха. Ибо в этом случае человек начинает поклоняться человеку. В результате Всевышний Аллах отдаляется от него и отбрасывает его далеко от себя. Сейчас я попытаюсь объяснить это понятными для всех словами. Даже если этот пример не будет иметь полного сходства, все же он будет понятен для всех. Это подобно тому состоянию, когда человек не в силах удержать свою ревность, видя то, как его жена вступает в интимную связь с другим мужчиной. В этом состоянии человек приходит к мысли о том, что его порочная жена заслуживает только смерти. Такой же ревностью и страстью обладает божество. Поклонение и мольба принадлежат только ему. Ему не нравится, когда кого-то другого, кроме него, делают божеством. Так что поймите и хорошо запомните, что преклоняться перед чем-либо, кроме Всевышнего Аллаха, значит разорвать все свои связи с Богом. Намаз и исповедование единобожия становятся бесполезными, когда в них отсутствует ваша уничиженность, смиренность духа и покорное сердце. Ибо исповедованием единобожия на практике является намазом. Хазур объясняет: хорошо помните, что если кто-то склоняется не к Аллаху, то он разрывает все связи с Богом. И тогда все его деяния будут бесполезными и неблагословенными, потому что в его деяниях нет духа смиренности, осознания собственной никчемности пред Аллахом, и он не является исповедующим единобожие. Многие люди говорят: мы проявляли в намазе рыдание и плач, но мы ничего не обрели. Обетованный Мессия мир ему, опровергая мнение таких людей, изрекает: некоторые люди думают, что с помощью рыдания и плача невозможно ничего обрести. Это абсолютная ошибка и ложь. Такие люди не веруют в свойства и могущество Всевышнего Аллаха. Если бы они обладали истинной верой, они бы не осмелились говорить о таких вещах. Всевышний Аллах всегда оказывает милость тому, кто с искренним покаянием обращается и возвращается к Нему. Некто правдиво сказал:
Если человек влюбился, и его возлюбленная не заметила его, «О, господин, это значит, что лекарь присутствует, а боли нет». Всевышний Аллах желает, чтобы вы пришли к Нему с чистым сердцем. Есть только одно условие – это преобразовать себя в соответствии с Его желанием. Вам следует произвести в себе истинные преобразования, которые сделают вас достойными Его. Я говорю правду. Всевышний Аллах обладает удивительным могуществом. Он обладает безграничными милостями и благословениями. Однако, чтобы увидеть это, необходимо создать в себе взор любви. Если ваша любовь правдива, то Всевышний Аллах услышит многие ваши мольбы и примет их. Но есть одно условие – любить и быть искренним по отношению ко Всевышнему Аллаху. Одним словом, нам надо создать в себе такое состояние, чтобы Всевышний Аллах услышал наши мольбы. Большинство из тех людей, которые говорят, что Бог не слышит наши мольбы, не совершают пятикратный намаз. Они совершают намаз только тогда, когда у них возникают какие-то мирские затруднения. В то время как Всевышний Аллах изрекает: «Я обязательно услышу ваши мольбы, если вы будете поступать согласно моим повелениям». Одним словом, каждый из нас должен проанализировать себя, поступает ли он согласно повелениям Всевышнего Аллаха или нет. Если Всевышний Аллах недоволен ими, не принимая их мольбы, то они должны поступать так, чтобы радовать Его. В одном месте обетованный Мессия мир ему написал, что в Священном Коране есть 700 повелений Всевышнего Аллаха. Поэтому надо поступать согласно всем этим повелениям. Если вы будете слушать Аллаха, то Он тоже будет слушать вас. Есть много людей, которые не совершают намазы регулярно, но Всевышний Аллах слышит их мольбы. И это является милостью Аллаха, что Он, несмотря на их греховность, отвечает на их мольбы. Всевышний Аллах удовлетворяет нужды человека даже в том случае, когда он не возносит мольбы, потому что Всевышний Аллах обладает такими атрибутами, которые требуют того, чтобы он удовлетворял нужды каждого человека. Одним словом, нет места для наших обид на Всевышнего Аллаха, а нам надо стремиться поступать согласно повелениям Всевышнего Аллаха, и нам надо стремиться выполнять свои обязанности и совершать свои намазы и поклонения. Обетованный Мессия мир ему в одном месте изрекает: «Я хочу сказать, что человек не может называть себя рабом Бога и не сможет обрести духовное опьянение и наслаждение молитвой, пока он не сожжет свои дурные намерения и порочные планы, а также не удалит от себя эгоизм и бахвальство, и не проявит вместо этого смирение и уничиженность». Молитва является наилучшим учителем и наилучшим средством обретения совершенного раболепия перед Всевышним Аллахом. Я хочу еще раз напомнить вам о том, что вам следует совершать молитвы, дабы установить истину и подлинную связь с Богом. Совершайте молитвы таким образом, чтобы ваше тело, язык, желания души и страсти полностью стали молитвой. Пусть Аллах даст нам возможность сохранять свои молитвы, и мы выполняли свои обязанности по отношению к молитвам. После джума намаза я проведу заупокойную молитву Джаназа Гаиб, уважаемой Асгари Бегам Сахибы, жены покойного шейха Рахматуллы Сахиба, бывшего амира общины Карачи. Она умерла 27 марта после непродолжительной болезни. Ей было 90 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Она вышла замуж за шейха Рахматуллу Сахиба в 1943 году. До своего замужества она принесла обет верности в период обетованного реформатора, и она всю свою жизнь проявляла преданность Ахмадийскому халифату. Из своих детей она тоже всегда наставляла проявлять преданность Ахмадийскому халифату. И она очень уважала Ахмадийский халифат,
Когда начали транслироваться программы спутникового канала МТА, самым большим увлечением ее стало смотреть эти программы МТА. Она была мусия, и она была очень терпеливой и благодарной Богу женщиной, регулярно возносящей мольбы, совершающей намаз, тахаджуд и соблюдающей пост. Она ежедневно декламировала священный Коран красивым голосом. И когда ее муж работал амиром общины в Карачи, она всегда работала рядом с ним, плечом к плечу. Одним из ее самых заметных качеств было проявление гостеприимства. И когда ее муж, шейх Сахиб, был амиром общины Карачи, она всегда оказывала гостеприимство. И эту свою обязанность она выполняла наилучшим образом. Она имела возможность оказать гостеприимство обетованному реформатору, третьему и четвертому халифу обетованного Мессии, да будет милостив к ним Аллах. И она очень активно совершала финансовые пожертвования. В 1950 году община испытывала финансовые проблемы. Тогда обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, обратился к членам общины с призывом совершить особенные пожертвования ради общины. И шейх Сахиб, отвечая на его призыв, пожертвовал большой частью своего имущества ради общины. Вместе с этим они регулярно совершали и другие пожертвования. Она прожила свою жизнь очень просто, ее жизнь была свободна от церемонности. Один из ее сыновей пишет: она часто настаивала, чтобы мы писали письма халифу времени. Она оставила 5 сыновей, 2 дочерей и 43 внука и внучки. Один из ее сыновей, уважаемый доктор Насим Рахматуллах Сахиб, является заместителем амира общины США и руководителем сайта www.alislam.org. Один из ее зятьев живет здесь, в Лондоне, и он работает в качестве секретаря отдела завещаний. Его жена Бегам Джамила Рахмани уже долгое время работает финансовым секретарем общины своего района. И кроме этого, она оказывает другое служение общине. Второй из сыновей покойного, Фархадулла шейх Сахиб, является заместителем амира общины Фейсалабада, Пакистан. Пусть Аллах возвысит степени покойной, пусть Аллах сделает так, чтобы ее дети поддерживали прочную связь с Ахмадийским халифатом и общиной. Алхамдулиллах, нахмадуху ва настаинуху ва настагфируху. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله